Після того як ти закінчила свою кар'єру у гурті Viagra, твій стиль докорінно змінився. Який відсоток у твоєму гардеробі речей західних дизайнерів і українських я давно не покупала вещи каких-то там известных дизайнеров, я э, перешла уже навно, давно на более демократичные марки одежды. Или еще у меня есть такая фишка, я наконец научилась как заказывать вещи в интернете. А Какие-то там супер-классные подделки и все остальное. Ну, потому что э, к примеру, мне нравится какая-то вещь, она очень дорогая, 40 тысяч гривен, к примеру, там какая-то обувь, да? Я считаю, что это безумные деньги просто для обуви. И я беру и заказываю в интернете себе Классная подделка там за 70 долларов поносила их, и все круто. Ты первая и единая спевачка, кто может вот так открыто сказать про то, что так, я ношу подробки. Да, ну, во-первых, в любом случае, у меня есть как бы выгодная сторона. Никто никогда не подумает, что я могу быть в подделке. Понимаете, все думают, ну, да. И когда у меня там спрашивают, о боже мой, такая обувь, я где-то ее взяла. Я говорю, я вам там сайт, где я заказала, 70 долларов, все нормально. Ну, то есть, типа, можно себе позволить. Это еще, я заказывала по 70 Не по такому большому курсу, по курсу ще там 12. Незважаючи на те, що ти знаєш, що за кордоном купувати підробки це гріх. Ні, це, це не гріх, але це злочин. Я думаю, злочин это, это ставить такі великі ціни. Це вот злочин. Я переконана, що гардеробна кімната в тебе є і не мала. Є е, е, кімнатка. Кімнатка метрів 30 квадратних. Ні, не 30.